Ой, как интересненько, какая же игрушка лежала в красном шарике. Давайте проверим, ребята. Детский канал «Мультиигрушки» представляет. Здорово, Петька-конфетька! Ух ты, а что это за машинка у тебя такая непонятная? Ничего себе! Какая я тебе еще Петька-конфетка? Ты что, я давно не ем сладкое. А машинка непростая, стержень синий в ней стоит, с виду просто золотая, и мотор всегда дымит. А, теперь понятно. Ребята, смотрите, это же настоящая ручка, которой можно что-нибудь написать. А ну-ка, Петрович, тормози. Мы с ребятами сейчас посмотрим, как ты умеешь писать буквы. Писать буквы? Для Петровича это пустяк. Раз, два и готово. Могу написать все, что угодно. Ох, Петрович, ну давай проверим, что же ты умеешь писать. Ну ты даешь, Петька, молодец. Кому нравится ручка, жмите лайк. Ну, это я свое задание выполнил, ручку всем показал, текст написал. А что у тебя есть интересненькое? Петрович, у меня для тебя всегда что-то есть. Сегодня мы откроем настоящие машинки Hot Wheels. Ух ты, машинки Hot Wheels, я давно мечтал о них. Ну как же вас вытащить отсюда? А ну вылазьте. Ой, Петрович, кажется, застрял. Ох, Петрович Маркович, ну не умеешь распаковывать, лучше не лезь. Итак, друзья, у нас есть 3 шарика, в которых лежат сюрпризы, а чтобы их открыть, мы нальем в них цветную воду и будем пробивать. Возьмем 3 стаканчика и нальем в каждый из наших стаканчиков водичку. Друзья, сегодня мы с Петровичем решили использовать красный, желтый и синий цвета. Добавим их в нашу водичку. Мне вот всегда было интересненько, а как теперь залить красоньку в наши шарики? Все просто, Петрович, у нас есть специальный насос, заливаем в него водичку, а потом всю жидкость закачиваем в шарик. Ух ты, ребята, смотрите, какие американские горки. Сейчас залезу на самую верхушку и попробую прокатиться. Так, Петрович, смотри, наши шарики готовы. Сейчас мы с помощью машинок Hot Wheels будем их пробивать. А кому нравится наше видео, ставьте лайк. Ой, как интересненько, какая же игрушка лежала в красном шарике. Давайте проверим, ребята. Ух ты, какой прикольный ослик. Ребята, вы наверняка знаете, из какого мультика эта игрушка. Напишите ваш ответ у нас в комментариях. Оу, кажется, здесь затаилась маленькая машинка. Сейчас проверим. Красненькая, спортивненькая. Я точно знаю, из какого мультика эта машинка. А вы, ребята, напишите у нас в комментариях.
кажется, здесь какая-то тяжелая игрушка. Что же там внутри? Давайте посмотрим, ребята. Я думаю, это будет самая сложная загадка для вас. В каком мультике вы видели этого силача? Ждем ваш ответ, ребята. Да, Петрович, непростые у тебя вопросы, но игрушки вылетели из шариков интересные. Смогут ли наши ребята узнать этих героев? А об этом мы узнаем совсем скоро. Друзья, ну а если вам понравилось наше видео, давайте наберем 2000 лайков, чтобы следующее видео было еще интересней. Подписывайтесь на наш канал и до новых встреч. Пока-пока.